Успокойтесь. Успокойтесь. Широка была страна родная. Очень широка была страна. Если честно, до сих пор не знаю, нахрена она была нужна. Скажем, взять леса, поля и горы, величавый бег сибирских рек. Что? Великой Родины просторы видел наш советский человек? Видел то березку, то рябину, куст ракиты. Тут уже сложнее. Только в песне с детства нелюбимой вы, ребята, слышали о ней. От Москвы до самых до окраин ни один из нас не доезжал. Но страну при этом как хозяин защищал, любил и уважал. Скажем, я люблю луну и солнце. Обожаю космоса размер. Мне плевать до дней последних донца, что они не часть СССР. А давайте вместе вспомним лучше, напрягите память и объем. Кто, скажите честно, видел Чукчу? Не в анекдоте, а живьем. Те, что край любимый не селяли с южных гор до северных морей, вы на клетке лестничной видали, если он не ваш сосед еврей? Мы гордились тем, что миру ценен наш союз, его авторитет. Чем он ценен? Ну, во-первых, Ленин. И еще Гагарин. И балет. И про дружбу братскую республик стало ясно всем до одного, если представлять союз как бублик. Дружба — это дырка от него. Повезло империи британской. Хоть колонии было до хрена, все они в краю заокеанском. Но не все великая страна, убежав направо и налево, обретя свободу навсегда, уважают флаг и королеву. Даже в гости ездят иногда. А у нас попроще и пожестче. Через стенку рядом русский мир. Ты живешь на даче с бывшей тещей, так дели с ней кухню и сортир. Что ни день скандалы, перепалки, передвинул дедову кровать, получи, милок, по морде скалкой, если хочешь с мамой воевать. От такого в горле ком засохнет. Но запомни вещие слова. Не волнуйся, теща скоро сдохнет. Сдохнет, падла, года через два. И тогда начнется по соседству, ты увидишь все через забор. Злой дележ участка и наследство. Спор за бабки, за две сотки спор. Ты тогда гармошку вынимая, выпей и ори им из окна. Широка была страна родная. Нахрена она была нужна?